уже третья часть нашего путешествия. Ну, едем домой. 15, быстро, ну, как вы знаете, я в электричке. Я потом все сняла, все. Как бы, если считать с нашим этим, поездкой, было как бы за 5 частей. 4. Ну, мне кажется, лучше всего быть с 3. А то будет отдельное видео. Да, отдельно. Это самое интересное. Не знаю, как делаем что-то тут. Я не умею, не могу сложить. И очень не даже посмотреть в Инстаграм, потому что он сломанный. Шакал. Он сломанный. Ну да, ладно. Саша короче, потом я буду показывать, как я иду в автобус. Я буду свободна. И ладно. Я вам покажу, как все было. Это была 3-я часть. И всем удачи.